Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Ролот. Пикник на малом острове. Кто о чем? А я о том, как заставить родное дитяти слопать завтрак, обед, ужин. Нужно подчеркнуть. Бог послал мне двух прелестных, как и все другие дети на свете, созданий: доченьку Альку и сынульку Егорку. Но наделил их разными характерами. Для примера, обыденная ситуация. Одноклассник нечаянно наступил Альке на ногу. Недолго думая, она в отместку проделает то же с сандалиями 2 или 3 сверстников, имеющими несчастье оказаться поблизости. Затем вычеркнет этот случай из памяти навсегда. Егорка же насупит брови, выпятит нижнюю губу, отойдет в сторонку и будет думать о судьбе злодейки, пославшей его в школу, где, ко всему прочему, еще ни за что ни про что на ноги наступают. «Не хочу, не буду, сытый я!» Проснулся и уже сразу не голодай. Мамы, папы, бабушки и дедушки, вам знакомы эти слова? От дочки подобного не услышать. Появилась она на свет в далекой Средней Азии и аппетитом обзавелась соответствующим. Вкусно все, что на тарелку положили. Егорка островитянин, то есть сахалинец, и, как многие тамошние жители, меланхолик и флегматик в одном флаконе. Часами ковыряться в тарелке и при этом думать о чем-то своем, дожидаясь, когда терпение родителей иссякнет, и ему милостиво позволят покинуть место пыток, именуемое обеденным столом. Для него занятие ежедневное и обыденное. Проверенная в веках фраза «съешь кашу, получишь мороженое» не работает. Нет у сына никаких вкусовых предпочтений. Десерт, конечно, лучше 1 или 2, но не настолько, чтобы идти на жертвы и показать мучителям днище тарелки. – 1996 год. Лето. С работой туго. Вернее, ее нет совсем. Ни у меня, ни у жены. Местные жители, используя знакомства и связи, находят места, где еще существует такое понятие, как заработная плата. А понаехавшим из самого что ни на есть Дальнего Востока в бюро трудоустройства достаются одни обещания: ждите, когда заводы вновь заработают, или вступайте в торговлю, а еще лучше в челноки. Там таких интеллигентов, как вы, хоть пруд пруди. Сразу общий язык отыщите. Книжный развал в красивейшем месте Краснодара, именуемом Чистяковская роща. Спасибо отцу. Всю жизнь собирал домашнюю библиотеку. И не абы какую. Собрание сочинений Дюма, Дрёна, Майнрида, Драйзера. Настало время, пригодились. Встаю с позаранку, бужу деток и гуртом на книжный рынок. Совершать операцию. Менять тома, сочиненные зарубежными классиками, на российские рубли. Уже без портрета Ильича, зато с 3-цветным полотнищем и гербом Центробанка. Почему с детьми? Да потому, что пока я банальной торговлей занимаюсь, они с природой общаются, за белками гоняются, в прятки играют. Часам к 10 бизнес заканчивается, и мы, обменяв выручку в соседнем маркете, слово-то какое вкусное,
Гастроном номер 26, располагавшийся на этом месте еще со времен первых пятилеток, звучал гораздо хуже. На шматок вареной колбасы, хлеб и нехитрые съестные припасы уминаем это в тени разросшихся тополей и платанов. И что странно, Егорка свою порцию уписывает за обе щеки, нисколько не отставая от шустрой сестры. Эврика! Сенсационное открытие! В этот день учеными в моем лице окончательно установлено, что мальчишеский аппетит зависит не от стрипни, а от места ее поглощения. Старенький родительский домик, наше пристанище после просторной сахалинской квартиры, расположен аккурат на берегу реки Кубани, а на ней два острова с интригующими названиями «Малый» и «Большой». Последний территориально находится в границах Республики Адыгея, освоен тамошними жителями и используется в качестве сельхозугодий. А наш – Малый, самый что ни на есть необитаемый, с зарослями камыша, ивы и прочих растений, семена которых занесла туда полноводная река. К чему я это? Да к тому, что обед в таком экзотическом месте – событие незабываемое. Вот только как доставить на землю необитаемую продукты питания? Лодки или иного плавсредства в семье, увы, не имелось. Детки наши родились с жабрами. Плавать и нырять выучились, наверное, раньше, чем ходить. А посему 50 метров, отделяющих берег от малого острова, для них не преграда. Первая наша попытка доставить бутерброды и термос с чаем на точку приема пищи при помощи надутой камеры от соседского автомобиля потерпела неудачу. 1000-я заплатка на этом предмете лопнула в самый неподходящий момент, аккурат на середине пути. Материальные ценности, термос и дырявый резиновый баллон удалось спасти, но бутерброды отправились на праздничный рыбий стол. Голь на выдумке хитра. Древняя мудрость глаголит истину. Вторая попытка организации пикника на Малом острове увенчалась успехом. А все потому, что вместо ненадежного резинового баллона была использована голова вашего покорного слуги, на которую возложили аки-корону, пакеты с едой и тем же термосом, привязали крепко-накрепко к челюсти и вперед. Алька с Егоркой нахально ныряли, подражая заморским летучим рыбкам, но я гордо плыл с высоко поднятой головой, не поддаваясь на провокации. Обед прошел на ура! Под звуки самодельного детекторного приемника, сварганенного мной из старого динамика, изъятого из разбитого телефона и благополучно доставленного на остров. Наградой за вышеизложенное были 2 Егоркиных слова. Добавки можно? 15 лет спустя. С большим трудом, но нашей семье удалось таки выкроить недельку и отправиться в круиз по одной из рек России. Обед подали на открытой палубе. Трио музыкантов, облаченных во фраки, изо всех сил старались улучшить нам аппетит. Мастерство повара выше всяких похвал. Буябес сменила рыба, запеченная в кляре, на десерт суши и пицца с морепродуктами. Сын поднялся из-за стола и направился в сторону буфета. «Егор, ты куда?» – окликнула супруга. «Хочу попросить у них бутерброды с сыром и маслом».
Конечно, они будут не такие вкусные, как те на Малом острове, но все же. Я с тобой. Дочь отложила вилку. Попроси, чтобы чай зеленый заварили, только обязательно в термосе. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.